Б'ють ключем. А ми раді вітати на нашій прес-конференції головного тренера гостей. Слав... Слав Вікторич, перше запитання по грі. Чого можете сказати по цій нелегкій, я б не сказав, двобої по цьому. Ну, да за настоящий кубковий матч. Був. Можна дві команди просто похвалити. Я думаю, що доставили удовольствие зрителям свої жажди і победи. Что, что называется настоящий кубковый матч получился. Так, будь ласка, ласка. ваши запитание. Угу. Так, будь ласка. У меня вопрос. Был, чем были вызваны замены? У меня было такое ощущение, что после, вашей, после замены ваша команда, ну, скажем так, потеряла в качестве. Нет, я видел, что мы в центральной зоне начали уступать. И эти игроки... Ну, я посчитал, что нужно их заменить. Я не, я не думаю, что это связано напрямую с выходом игроков и голы в наши ворота. Просто в этот период очень хорошо хозяева играли, и, ну, и они сумели переломить хоть игры в этот момент. Хорошо, что мы тоже не остановились и проявили характер со своей стороны. У меня еще один вопрос. Бытует такое мнение, что кубковые игры и чемпионатские не похожи друг на друга. Ну, это говорят там, о высшей лиге. На этом уровне, в вашей точки зрения, есть различия? Ну, знаете, у меня не такой богатый кубковый опыт, как тренера, больше как игрока. Ну, действительно, это так и есть. Действительно, и вы посмотрите даже по вашей команде, да, количество мячей забитых и пропущенных столько же нет. Ни в нашей команде, ни в вашей такого количества голов в играх. А в этой игре Видите, как получилось, что много голов. У вас э, есть помню на розыгрыш кубка? Чем далее, тем краще. Да, конечно, мы поставили себе задачу пройти как можно дальше в кубке, потому что это престиж, престиж клуба. В общем, нам будет приятно сыграть с какой-то сильной командой, попытаться пройти еще дальше. Немає. Давай. Давайте привітаємо тренера гостей, побажаємо пройти як надалі і подарувати Овіддіополю справжнім футбольним святом, ну, принаймні не менш того, яке ми сьогодні побачили. Хай